Уважаемые жители Самары, города трудовой доблести, наши дорогие ветераны, от всей души поздравляю вас с Днем Великой Победы. В 77-й раз мы отмечаем праздник, подаривший нашей стране, потомкам поколения фронтовиков и тружеников тыла, мир. Право свободно и гордо говорить на своем языке, жить так, как мы этого хотим. Никогда мы не устанем благодарить наших отцов и матерей, дедов и бабушек за этот великий подвиг. И никогда не найдется таких слов, способных в полной мере выразить нашу безграничную благодарность за то, что вы выстояли ценой нечеловеческих усилий, потери и разрушений, за то, что, вернувшись к мирной жизни, своим честным трудом отстроили великую страну, за то, что всегда и во всем были для нас примером стойкости, мужества, ответственности и любви к нашей Родине. Мы помним имена своих героев, которые совершали подвиги на передовой и у заводских станков, в госпиталях и конструкторских бюро. И мы обязаны нести через поколение эту священную память, эту гордость и признательность. Советский народ в едином порыве встал на защиту Родины, делил горе и радость. Ни в одной стране мира нет такого примера народного подвига, потерь и при этом поддержки единства. Именно на нем выросли герои, которые и сегодня отстаивают нерушимость наших границ, наш родной язык и культуру, и защищают тех, кто нуждается в нашей помощи. Мы должны делать все, что в наших силах, чтобы по праву быть достойными памяти героев Великой Отечественной войны, чтобы герои нашего времени, принимая бой, чувствовали за своими плечами нашу нерушимую поддержку. Друзья, от всей души я желаю вам и вашим близким крепкого здоровья, счастья и благополучия, солнечных и мирных дней. И чтобы в нашей стране звучали только залпы праздничных салютов. С праздником! С Днем Великой Победы!